Здорово, потомки! С вами я, дьяк Исраэль Ягуда, и сегодня я построил новый туалет прямо возле дома. Перед тем, как я зайду в него, хочу сказать вам, чтобы вы подписывались на мой телеграм, чтобы у меня покупали рекламу, и я становился богатый за счет вас и мог позволить себе жить почти как папич. Ну и когда там наберется достаточное количество подписчиков, я устрою голодные игры среди зрителей. Призом будет админка. Ну вот он, мой толчок. Строил его где-то 5 минут назад перед началом ролика. Хорошо сидится вообще. Бля, что это за звук? Да ёбен-бобен. Бля, вот перепутать клавиши мыши только я мог. Типа ничего не было. О нет, кто-то запер меня в туалете. Что делать? На такой случай я ношу свое дедовское ружье. Да херня затея. Придется, как в старые добрые, прыгнуть в унитаз. Что? Портал? Откуда? Дьяк, это я, Чарли Кирк. Но ты же рипнулся. Как ты тут оказался? Это был план одного очень злого человека. Ну или это был не человек, я не знаю. Он похитил меня со скоростью звука. Очнулся я уже здесь. Помоги мне выбраться! Сперва поговорим о награде. Что ты можешь мне предложить? Чувак, ты не ведьмак, ты максимум ведьмин ёбарь. Ну и сиди тогда тут дальше. Я пошел. Нахер ему тут столько дверей? Нефть? Что, мать его, происходит под моим толчком в 3 часа ночи в Майнкрафт? Нужно выбираться из этого страшного места, а то американские власти посадят меня в тюрьму. Підійди. Что ты тут делаешь? Привіт, дяк! Скільки років, скільки зим! Втім, неважливо! Слышал, ты убил своего брата. Зачем ты это сделал? И что ты теперь делаешь здесь? Не пойми где. Мій брат був надто жалюгідний, а я сильніший, розумніший, я кращий! Я кращий за нього! Понятно. Надеюсь, мы еще встретимся. Мне пора отсюда выбираться. Удачі, дяк! Сподіваюся, зустрінемось. Что? Где я? Неужели? Нет. Я попал в житомирское закулисье. Нужно искать выход. О май гад. Нихуя. Блять. Заткнись. Для молодых и шире некуда улыбка на лице, ни одного человека на улице, и горизонт возбужденно порозовел, а я замерз, судя по всему, протрезвел, и тишина.